Зеленский закрыл дверь для переговоров. Теперь только оружие и санкции. Одесса горит, а Черное море закрыто. Грузы с Запада уходят на дно. Дыра в 27 миллиардов. Зеленский уже тянет руку к замороженным активам России. Посланники Трампа развернулись. Москва ужесточила ультиматум по Донбассу. Приветствую всех. Сегодня 24 августа. И вот самое главное за сутки без лишнего. Все остальное в телеграм-канале. Ссылка в описании. Лайк, подписка и начинаем. Начнем с главного. Владимир Зеленский снова взял слово и снова ни намека на переговоры. Только жесткая линия, только ставка на силу. Он заявил прямо: Украина способна победить на поле боя, никаких уступок по территориям. Собственную армию назвал сильнейшей на континенте и потребовал у Запада одного – усилить санкции и передать все оружие, какое есть. О дипломатии ни единого слова. Вы не отдаете наш Донбасс. Вы не отдаете Украину. Вы лучшие защитники. Вы лучшие армии Европы. И это чистая правда, потому что наше войско опирается не только на доктрины и стандарты, но и на сердце. Сердце, которому не нужен дополнительный приказ, чтобы быть смелым. По сути, Зеленский закрыл тему компромиссов еще до того, как ее вообще начали обсуждать. Донбасс не отдаем, инициативу не отдаем. Все остальное для Банковой сейчас вторично. Он прямо дал понять: никто не заставит Киев подарить свои территории ради быстрого завершения боевых действий. Россия не хочет мира. Мы не дадим им перехватить инициативу, обмануть Европу и весь мир, что нужно просто отдать Донбасс, и все быстро закончится. И иллюзий нет. Им нельзя верить. Мы не будем экономить Кремлю 500 000 солдат. Украина другая и своего не отдаст. А дальше главный посыл всей речи – обращение к американцам и Европе. Снять любые ограничения, дать все вооружение до последнего снаряда и продолжать борьбу до конца. Логика простая. Чем больше поставок, тем ближе перелом на фронте. По крайней мере, так это видят на Банковой. Нужно усадить русских за стол переговоров. Нужны, наконец-то, такие санкции, от которых они взвоют. Нужно дать Украине все, что заставит их закончить войну. Мы не просим воевать за население. Дайте Украине все, чтобы остановить эту войну, чтобы остановить ее быстрее, чем Путин успеет начать следующую. И вот в чем проблема. О переговорах ни звука. Только наращивание военных поставок, только удары по инфраструктуре противника, только опора на собственный оборонный комплекс, который, по словам Зеленского, работает круглосуточно. На самом деле, наш военно-промышленный комплекс сегодня – это гигант, который 24/7 закаляет нашу независимость. И мы должны делать больше. Мы должны быть едины и дожать их. Украина, Европа, Америка, весь мир. В итоге картина складывается такая. Ставка сделана целиком на оружие, санкции и продолжение противостояния. Дипломатический трек закрыт наглухо, и открывать его никто на Банковой не собирается. А теперь представьте на секунду. Заговори другая сторона ровно тем же языком, тем же тоном ультиматумов. И от всех этих громких речей мало что осталось бы за один день. Как вообще договариваться, когда напротив тебя человек, который открыто ставит целью нанести максимальный ущерб? Отвечать на это в Киеве не спешат. Теперь на юг, к Одессе и Черноморскому побережью. Ночью по военным объектам в Одессе прилетело жестко. Громыхало так, что не только от самих взрывов, дым над районами стоит до сих пор. Работали и ракеты с бомбардировщиков, и дроны. Комбинированный удар по всем правилам. Итог – попадание в 10 хранилищ с военным имуществом. Все это на территории логистического терминала, устроенного в гипермаркете «Эпицентр». Плюс поражен танкер с горючим для украинской армии в порту Южный. Там же краны, склады и 5 резервуаров с топливом. А в 28 километрах к северо-западу от Одессы выведена из строя электроподстанция «Аджалик». И вот что важно понять. Это не разовая акция. По судам в Черном море, по портам Одессы и Николаева удары идут уже месяц, регулярно. Тонут, понятно, не все суда, но военным грузам, что идут на Украину с запада, достается знатно. Результат уже виден. Перевозки практически встали. Компании боятся за свои суда и просто не идут в эти порты. Доставка военных грузов морем сегодня фактически невозможна. Все, что прибывает, попадает под удар. А ведь именно море годами было главным каналом. По объемам оно заметно превосходило железную дорогу. Что до железной дороги, составы на запад и обратно пока идут.
Но и тут спокойствия нет. Удары по локомотивам на Западной Украине и по мостам, что ведут из Одесской области в Румынию и Молдавию, в последние дни все чаще. По сути, Украина медленно, но верно сползает в транспортную блокаду. И перекрыть последние артерии уже вопрос не стратегии, а времени. Идем дальше. Из Одессы обратно в Киев. Там прошла совместная пресс-конференция Зеленского и лидеров стран Северной Европы и Балтии. Темы по нарастающей. Дефицит бюджета, новые поставки оружия, дальнобойные удары по территории России и, для галочки, перспективы переговоров. И вот первое, что прозвучало открыто. Дыра в бюджете – 27 миллиардов долларов. Зеленский прямо призвал партнеров срочно искать деньги. Причем часть суммы нужна уже к январю-февралю, в том числе за счет замороженных российских активов. Вопрос. Дефицит средств в размере 27,8 миллиардов долларов. Это то, что сейчас нужно для того, чтобы в январе-феврале у нашей армии было соответствующее вооружение. Они нужны уже сейчас. Мы обсуждали различные возможности, в том числе замороженные активы. Одна из возможностей, чтобы иметь возможность получить эти деньги. По сути, Киев уже не просит, а показывает счет. И часть этого счета предлагает закрыть чужими деньгами. Партнеры из Балтии ответили ожидаемо. Поддержку продолжим. Президент Литвы Науседа напомнил о закрепленных в бюджете обязательствах – не ниже 0,25% ВВП ежегодно. А премьер Латвии пошел дальше и предложил сместить акцент ударов прямо на пусковые установки на российской территории. Господин президент, что касается ежегодной поддержки со стороны моей страны, которая будет составлять не менее 0,25% от нашего ВВП в год, то я не могу вас в этом разочаровать, а литовцы, соответственно, не могут разочаровать украинцев. Но в первую очередь мы будем помогать вам укреплять вашу противовоздушную оборону, закупать боеприпасы. Нам нужно и дальше помогать вам, чтобы найти способы, как поражать и нацеливаться не на баллистические ракеты, а на пусковые установки, чтобы быть более эффективными. Мы намерены поддерживать Украину, и Латвия полностью на вашей стороне. Дальше самое показательное. Несмотря на дежурные слова про дипломатию, вся риторика саммита ушла в одну сторону – продолжать боевые действия и наращивать производство беспилотников. Президент Финляндии Стуб заметил, что американцы контакты не бросают, но мяч на стороне России. А премьер Латвии сказал совсем прямо – в мирные договоренности он не верит. Так что, насколько я понимаю, сейчас мяч на стороне России, а не Украины. Но американцы не поедут ни в Москву, ни в Киев, разве что почувствуют, что есть какие-то результаты. Я не верил и не верю в мирное соглашение. Кто-то должен победить, кто-то должен взять верх. И это должна быть Украина. Мы должны поддерживать вас столько, сколько потребуется. Смысл считывается легко. Никакой веры в переговоры за этими улыбками нет. Есть ставка на то, чтобы дожать силой. В сухом остатке приоритет встречи очевиден. Деньги на дальнобойные системы, рост поставок, упор на военный сценарий. Разговоры о мире остались фоном, дежурной строчкой в протоколе, а реальная повестка – как обеспечить Украине еще больше оружия и еще больше денег на следующую фазу противостояния. И судя по тону, тормозить эту повестку никто из участников не собирается. И под финал самое интригующее – история с посланниками Трампа. Спецпредставитель президента Соединенных Штатов Стив Уитков и зять американского лидера Джаред Кушнер могли приехать в Москву еще до конца августа, но теперь их визит, похоже, не состоится. Смотрите, как разворачивались события. Сначала эти же двое отменили поездку в Киев. Причина – и нашлось поле для компромиссов. Не о чем говорить, и, судя по всему, ровно та же логика теперь работает и с Москвой. Ехать незачем. А теперь самое главное. Россия выставила ультиматум. Условие простое. Либо Киев принимает анкориджские договоренности и отдает остатки Донбасса, либо противостояние продолжается. Третьего не дано. Проблема в том, что украинское руководство эти договоренности саботировало с самого начала. И не раз повторяло: ни метра территории не уступим. А раз так, посланникам Трампа и правда нет смысла ехать ни в одну столицу, ни в другую. Но вот что важно. Сейчас Кремль уже отошел от анкориджского варианта и позицию ужесточил. Меняться остатками Донбасса на другие территории он больше не готов. Официально это пока не подтверждали, но сигнал считывается. Для Украины
расклад тревожный. С одной стороны, Зеленскому выгодно тянуть до осени. В ноябре промежуточные выборы в Америке, где, как ожидается, усилятся демократы, давние союзники Киева. Банковая надеется, после этого помощи станет больше. Но есть и другая сторона. Блокада черноморских портов и нехватка снарядов для Патриот бьют уже сегодня. Каждая массированная атака обходится Киеву дорого. Перехватывать все подряд он больше не может. Не случайно в последнее время оттуда все чаще звучит просьба о временном перемирии. И это, пожалуй, главный маркер того, куда реально движется ситуация. Итак, что мы имеем за сегодня? Зеленский захлопнул дверь для переговоров и требует у Запада все до последнего снаряда. Одесса горит, а Черное море пустеет. Снабжение с моря встало. В бюджете дыра в 27 миллиардов, и закрывать ее Киев готов чужими замороженными деньгами. А посланники Трампа разворачиваются на полпути. И знаете, что связывает все 4 истории? Ни в одной из них нет выхода. Только новые просьбы, новые пакеты помощи и новые условия, которые с каждой неделей становятся жестче. Обратите внимание на одну деталь. Чем тяжелее реальная картина на Земле, тем громче звучат речи о неизбежной победе. А вы что обо всем этом думаете? Пишите в комментарии, я все читаю. Лайк и подписка – лучшая поддержка для канала. Еще больше в моем телеграме, ссылка под видео. С вами был Медиашот, скоро вернусь. Всем пока.